Шановні телеглядачі, вітаю тема сьогоднішньої прес-конференції жителям Дніпропетровщини польського походження допомагають встановити своє коріння. І у нас сьогодні у гостях Лех Кшижановський, перший заступник голови Дніпропетровського обласного союзу поляків. Доброго дня, пані Лех. Тім добрий. розкажіть, будь ласка, що це за організація Дніпропетровський обласний союз поляків і скільки член членів він нараховує? Ну ви знаєте. Национальные общины, они присутствуют для каждого народа, для каждого народа. Также и для польского народа есть своя национальная община, это Днепропетровский областной союз поляков, который объединяет поляков, проживающих на территории Днепропетровской области и выполняет диаспорные функции, функции национальной общины, различные в различных направлениях для этих поляков. Ну а взагалі більш детальніше розкажіть, що робить ваша організація, скільки скільки людей ви маєте в ній, і яка мета. Знаете, э, на самом деле, если мы говорим о количестве членов общины, это довольно, ну скажем, информация не для открытого доступа, но тем не менее их немало, мягко говоря. Да? А вот проживающих на территории Днепропетровской области этнических поляков на сегодняшний момент по предварительным подсчетам до полумиллиона. Мы можем смутиться этой цифрой, но тем не менее можем вспомнить массовые депортации польского населения на целинные земли Днепропетровщины в период с 1931 года по 1939 по год. Это основные были депортации дополнительные, это когда проводилась операция «Висла», когда православных поляков э, Сталин раскулачивал, выселял на э, ту же часть территории Днепропетровской области, то э, города Никополь, Марганец и близлежащие населенные пункты. <ган> <ган> Дякую. А як взагалі ви встановлює, встановлюєте ці зв'язки? Як ви знаходите етнічних поляків на території Дніпропетровщини? Ну і трішки скажіть про сам проект, коли ви допомагаєте українцям встановити своє коріння? Ну ви знаєте, на самом деле в нинішній період часу, коли йде велика інформатизація? Проблемы найти польскую общину, ну, достаточно задать «Днепропетровская польская община» в интернете, и мы сразу видим все необходимые координаты, куда каждый, кто имеет польские корни, может обратиться и выучить свой язык, может быть, отыскать своих родственников, родных, установить свои какие-то глубокие корни. В этом проблем нет. А вот по поводу поиска польских корней, скажу вам откровенно, очень многих будоражит это, потому что многие понимают, что они поляки, какие-то косвенные подтверждения, указывающие либо фамилии, либо имена родственников специфические польские, и они смотрят, у них на руках вдруг оказываются советские документы, в которых стоит вверху свидетельство рождения слова «восстановленные», и уже они называются либо украинцы, либо белорусы, либо русские, ну и так далее. Да? Это последствия массовой ну, массовой русификации, мягко говоря, или украинизации польского населения в советское время для того, чтобы ну в полной мере сказать, что на Западной Украине или на Восточной Украине проживают не поляки, а, например, украинцы. И э, эти люди, когда видят это в документах, они, конечно, э, понимают, что у них, они польского происхождения, но доказать каким-то образом для себя и для, может быть, э, для своих детей это невозможно изначально. И для этого было создано Агентство национальной памяти при польской диаспоре целью которого является одни, одной из целей которого является восстановить польские корни, действительно найти подтверждения в архивных документах в Польше, на Украине, что это действительно были этнические поляки. А второй очень немаловажной целью является погасить спорные какие-то точки, которые возникали между украинцами и поляками в какие-то проблемы в истории, какие-то острые моменты и сгладить их. Потому что на самом деле украинские и польские народы, насколько между собой и белорусские в том числе объединены, что следует избегать вот этих вот выяснений отношений исторических и найти эту точку соприкосновения, которая позволит украинцам и полякам жить вместе, дружно и помогать друг другу в реализации Ну, яких лібо планів, програм, ну я не говорю слова, мечты. А скажіть, будь ласка, яка процедура а, встановлення польського походження? Ось до вас, наприклад, звернулася людина, а, яка вважає, що можливо в неї є польське коріння. Ну і що ви розпочинаєте роботу, які етапи? Значит, когда человек обращается в агентство национальной памяти, он предоставляет все данные, откуда происходили его родственники, из каких городов, откуда они, как они попали на территорию Днепропетровской области, были ли они репрессированы в советское время значит, за какие-то патриотические, может быть, моменты или против, ну, антисоветскую деятельность. И кропотливый поиск людей, которые занимаются изучением архивов, изучением документальных подтверждений. Это все, все данные объединяются, и мы, увидим, мы видим реальную картину, в том числе и поиск в польских архивах, действительно, откуда. Откуда были переселены? Вот сейчас очень много ситуаций, когда обращаются родственники ну или потомки тех, которые пережили эту страшнейшую операцию Висла на территории речи, посполитой, проводимую Сталиным, и раскулачивание. И очень многие интересные факты у нас всплывают. И потом уже мы вырисовываем документальную целую картину. Как этот человек попал, в том числе, вы знаете, очень много обращаются к нам и граждан, имеющих, может быть, еврейское происхождение, проживающих на территории Речи Посполитой для нас тоже это очень важно, потому что. Ну, польских евреев тоже очень много, целая огромная группа, поэтому мы тоже им стараемся помочь. Ну, чем мы можем помочь, конечно, в этом? И считаем, что это благородная миссия помогать не только полякам, а и дружественным нам народам. Угу. И скольком людям вам уже довелось допомогти? помочь ты? Ну, эти цифры мы не будем так сильно оглашать, но уже мягко говоря не одному человеку одному одном что может такую статистику вы расскажете Например, сколько людей до вас звертается, еще месяце че счеты женя вы знаете приходят э, от 10 до 100 человек в месяц угу. не всем не всем удается помочь вот сразу потому что не у всех документы лежат на поверхности э, вы же понимаете история советского союза это многослойная тайная история работы специальных служб когда э, но очень много изменяли в графе национальности, старались убрать следы, старались сделать, ну или нивелировать там, этнические группы, чтобы это был человек, как это говорят в Советском Союзе, или говорили «homo sovieticus», да, человек советский. Для этого очень много людей просто, у нас очень много приходит, которые просто графы прочерк в графе национальности, а мы видим косвенно, что это поляк. Ну, или, например, были случаи, когда приносят свидетельство рождения, и там написано, что дедушка Юзов Брониславович Вишневецкий, а в графе национально становится, там, например, белорус. Но ну, Юзеф Брониславович и Белорус это не совсем, мягко говоря, совместимое имя, фамилия к этой национальности. Поэтому это нас наталкивает на мысль о том, что действительно были польские корни. Мы обращаемся и в белорусские архивы, и в польские архивы, и в украинские архивы и помогаем э, найти эту национальность. Единственное, что я могу сказать открыто, что мы не помогаем категорически мигрировать населению. Это должны все, которые приходят, ребята, должны понимать, что польская диаспора она э, нацелена на э, восстановление польской национальности, но не для того, как люди сейчас часто модно говорить сбежать, да, там с Украины. Э -э Украина это прекрасная страна, и мы объединены э многовековой историей, и здесь надо э -э иметь честь э защищать интересы своей родины, своей Украины, хотя и здесь и поляки, и украинцы, да. И э, здесь они должны, ну или э, хотелось бы, чтобы они понимали, что здесь можно развиваться. Э, я не говорю учить детей, да, учить детей многие поляки направляют в, в, сейчас в Речпосполитую, чтобы получить хорошее достойное образование государственное, но тем не менее мы их ангажируем на то, чтобы они возвращались сюда, создавали проекты, создавали стартапы, э, делали хорошие э, программы, Є тот опит, який получали в Євросоюзі, ані привносили сюди і розвивали нашу страну. А взагалі, от як можна скористати? От, наприклад, людина дізналася, що вона має польське походження. І як потім можна скористатися цією інформацією? Які вона привілеї отримує в вашій організації? От що потім? Вы знаете, вот э, всегда вот слово ⁇ да, или привилегии ⁇ или ⁇ привилегии ⁇ или какие-то бонусы ⁇ они меня всегда настораживают, откровенно говоря, потому что почему-то наши люди ищут только какие-то выгоды с этого. А человек должен понимать, что он имеет польскую национальность не для того, чтобы что-то получить, а для того, чтобы, э, имеющие свое достоинство и честь, выучить свой язык, развивать свою культуру. А какие-то привилегии, но... Понімає тіка ситуація привілеї в тому плані в тому сенсі, що людина може там безплатно вивчити та безкоштовно вивчити свою там рідну мову. Да, у нас сучаснують курс несколько місяців польської общині для ізучаючих польський язик, мішких польського просходяння без платі. и они учатся польскому языку. Это есть такая привилегия. Но на самом деле польская община, равно как и азербайджанская община, еврейская община, да, там грузинская, ну и так далее, другие. Многонацион... Ну, у нас многонациональный город. Мы не только учим язык и культуру, и ходим в польских вышиванках. Как один у меня знакомый мне сказал, вы там ходите в польских вышиванках. Мы также занимаемся вопросами. Ну и опеки, в том числе над людьми, которые терпят бедствие. Стараемся помочь. У нас есть юристы, которые бесплатно оказывают помощь для этнических поляков, юридическую, если они попадают в тяжелую ситуацию. У нас есть дети сироты, над которыми мы тоже берем опеку пока они не достигнут 18-летнего возраста, и все равно мы им помогаем. Сейчас в данном случае у нас есть в Марганце ребенок, который, ребенок круглая сирота поля, которому мы оказываем поддержку и помощь, и опекаемся ним, и, соответственно, будем помогать ему поступить, в том числе в ВУЗ и так далее. То есть очень много, начиная от каких-то юридических моментов и заканчивая, Просто буває, що ні з ким поговорити о чому -то, то у нас є відповідь, з якими можна повністю і свої проблеми звернути і отримати, може бути, совет добрый, може бути помощь, може бути контакти. Дякую, зрозуміло. А таке запитання: а на якому місці Дніпропетровщина серед інших регіонів України, по кількості проживаючих тут людей з польським корінням? Знаете, нам очень сложно, так сказать, просто мы отслеживаем места расселения поляков, то э, по нашим данным, то что мы смогли так вот косвенно найти, э, этническая группа расселялась на целинных землях э, во время депортации, это от Днепропетровщины и заканчивая аж Черкащиной, то есть Кировоградщина, Черкащина, там очень много польских сел, очень много ну, этнических поляков, которые уже, может быть, даже забыли, что они поляки. Да? Тем не менее, мы помним, что город Днепропетровск или Днепр ныне, или Екатеринослав в прошлом, ведь он имеет гораздо большую историю, чем казалось бы, потому что крепость Кодак, которая польская, построена вот рядом, сейчас старые Кадаки или аэропорт историческая, и мы ввели там раскопки когда-то исторические, очень интересные, ведь она и положила историю развития вот этой площадки, этого региона, потому что с момента создания этой крепости Здесь начала развиваться торговля, сюда начали приходить там какие-то селиться крестьяне, потому что они в тот, тот момент боялись просто на диком поле да находиться. И э, этническая группа тогда еще начала приезжать. Мы знаем, что Непродзинский, ну или нынешний Каминском, э, металлургический комбинат построен благодаря полякам, и вы знаете, что в Днепродзержинске очень большая этническая группа польского, ну как бы этнического польского населения. Для нашу, на наше удивление многие в советское время даже отказывались писать, что они там украинцы или русские, но их не трогали, потому что они составляли вот этот инженерный костяк и рабочий медкомбината, поэтому в какой-то момент. Городу было присвоено название именно Дзержинского, потому что он тоже был Полок, ну, не про Дзержинск, да, чтобы они гордились. Поляки, правда, не очень были в захвате вот такого такого названия, но тем не менее это тоже вот сложил отпечаток такой. Ну, может, еще скажете тряшки больше по региону, да, в каких местах наибольшая количество жителей с польским походжением? У нас очень большое количество находится именно на правом берегу. Ну, видно, так исторически сложилось. Правый берег в свое время это был последняя граница Речи Посполитой. И вот места массового расселения это Днепропетровска, Днепропетровска в сторону Кривого Рога, знаете, очень много сел, которые это Крыльчанский район, Софиевский район, которые густо населены именно этническими поляками. Сейчас они, многие для них такое удивление, особенно у потомков, найти у бабушки в сундуке польские книги, польские какие-то молитвы, католические польские документы. Они не знают, что с этим делать. Ну, не сталкивались, они приезжают к нам, спрашивают, что, ну, понятно, звучит слово выгода, как что мы можем с этого получить. Мы пытаемся поменять и менталитет, что надо к этому подходить не только со стороны выгоды, а со стороны просто ну, своим детям дать, может быть, историческую память какую-то, что вот есть такие корни. Очень много марганец Никополь, вы знаете, что костелы католические были построены польские в Никополе, в Днепродзержинске, в Днепре, ну в Каменском, в Днепре, я все еще ориентируюсь старыми названиями, прошу прощения. Вот. Есть э, тоже очень э, построенный поляком польский костел в Павлограде, хотя сейчас в Павлограде, конечно, этническая группа гораздо меньше э, поляков, а правый берег очень много густонаселенных и сельские регионы в том числе, в Соленом очень много этнических поляков. Мы сейчас начинаем с этим сталкиваться. Старые кадаки имеют э, тоже э, очень много польского, ну, как бы потомков поляков если это еще и те старые жители. Дякую. А теперь, может, трошки больше расскажете про другие проекты Союза? Знаете, польская община, ну или Днепропетровский областной союз поляков, он осуществляет проекты в разных, в разных областях, в разных направлениях. Мы помогаем очень много украинским институциям развивать сотрудничество тесное с польскими чтобы украинские государственные структуры какие-то учебные заведения могли для себя ну, мягко говоря получить какой-то дополнительный этап развития вот мы гордимся тем что был выбран один из самых мощных университетов на территории Днепропетровской области, профильный, это Днепропетровский государственный университет внутренних дел. Мы помогли и совместно, мы создавали программу по двойным дипломом настоящим двойным дипломом, когда студенты магистратуры получают двойное двойные дипломы польского классического государственного университета и университета внутренних дел. Для нас это был... Ну, очень большой шаг, это был трудный шаг, мы его создали. Университет внутри дел на сегодняшний момент, мы смотрим, очень динамично развивается. Второй шаг – это создание совместного центра академических обменов, который будет по программам академической мобильности реализовывать для детей массу обменных процессов, например, обмен студентами, но также сейчас вот те дети, которые имеют достаточно высокие баллы по школьным дисциплинам в аттестате, но вдруг не сдали на высокий балл ЗНО и не перешагнули какой-то требуемый порог, они могут продолжить потом учебу в Университете внутренних дел по программе экономической мобильности. То есть они э, поступают как бы в два вуза, ну, там целое, целый механизм, сейчас он согласовывается. Э, с структурами образования и эти дети, которые, казалось бы, могли потерять шанс, они по программе академической мобильности могут поступить в этот достойный университет по специальностям такими как психология, менеджмент, право, да, госуправление, там или администрация. Это а по польски но здесь он немножко по-другому называется. И этот университет выбран не случайно, потому что мы выбрали тот вуз в регионе, который действительно имеет высочайшую динамику развития, оценили это и Совет ректоров польских университетов, были изучены их показатели, была просмотрена инфраструктура, и таким образом мы сейчас делаем огромный шаг, чтобы уже в этом году, летом, начать уже набор абитуриентов, чтобы они могли начать набор абитуриентов по программам академической мобильности, особенно если есть проблемы какие-то, вот, казалось бы, банальные, там пару баллов не добрал по ЗНО. Второй проект очень немаловажный. Мы сейчас создаем, мы, я не скрою такой вот откровенный момент, что мы учимся. У еврейской общины, как они э, реализовывают диаспорную деятельность, для нас вызывает это величайшее восхищение. И мы э, у них учимся, как учить детей, как э, делать системы образования. Сейчас будет создан, скорее всего, э, детский садик, созданный при Польской общине по методикам развития. И э, потом следующий этап ⁇ это школа. Сейчас площадки для создания это Днепропетровский кривый ну где много поляков. Да, там будет изучаться очень много языков, и будут не только поляки, дети украинцы и другие народы, пожалуйста, будут, это, могут в этих школах учиться. Следующий этап это, скорее всего, мы будем развивать вопросы медицины и медицинского сотрудничества тесно, в том числе и с другими диаспорами, потому что мы видим, что в связи с большими стрессами, с экологией, с системой питания, здоровье у населения ухудшается э и не могут реализовать достойные медицинские, ну, может быть, из-за недофинансирования государственной медицинские э структуры, поэтому мы выходим на то, чтобы эти э Ну, етнічні поляки тоже могли иметь доступ к медицинскому обслуживанию на высоком уровне. Но это уже перспектива в ближайшей пятилетке. Дякую. Можливо, у колег є запитання. Якщо запитань немає, то я хочу подякувати нашому гостю за таку цікаву розмову, за те, що завітали до нас в прес-центр. Телеглядачам дякую, що лишалися з нами у ефірі. Гарного вам дня! До побачення, до наступних зустрічей.